Всем привет! Сегодня 13 июля 2023 года. И я купил вот такой вот земельный участок в деревне, в деревеньке, километрах 160-150 от Уфы. Вот. Сейчас сделаю обзор участка. Если обзор вам понравится, сделаю еще обзор дома. Поздравлять меня, конечно, пока еще рано, право собственности ко мне не перешло. Обещали сначала 21-го сделать право собственности в Росреестре, потом перенесли на 24-е. Но договор с продавцом земли и дома я уже подписал, деньги ему отдал. Это самый крайний участок в деревне, 28,5 соток. Это я вещи вожу свои со склада, уже третью ходку сделал еще. Надо будет пару-тройку, четверку ходок сделать. Вот. Вот. За участком там, как видите, поле. И вон там лес. Так, продаван говорил, что это липовые леса. Особо, конечно, никому на слово верить нельзя, надо проверить. Но по моим сведениям тут должны быть липовые леса. Если не здесь, то поблизости в пару километров. Один пчеловод уже здесь есть. Вот. Говорят, он с Белорецка. Там на 2 недели позже липа цветет. Поэтому он здесь участок тоже прикупил. Так, это я. Так, давайте пробегусь. Вон там уже деревенская улица, а вот эта дорога, она не деревенская, она между деревнями. То есть я заезжаю не с деревенской улицы, с центра деревни, а заезжаю с трассы прямо вот этой вот. Она грунтовая, сильно пылит, но в принципе ничего страшного. Деревья посажу, и будет все закрыто. Так, смотрите, на участке растет цикорий. Уже целебная травка, а также зверобой. Вот. Это вот зверобой. Еще куча всяких старых полугнилых бревен с гвоздями тут. О, цикория полно. Цикория тут полно, ребзя. Вот, забор плохой. Он, можно сказать, почти никакущий. Так, вот он, зверобой тоже. И повсюду валяются вот такие вот бревна полугнилые. Их надо будет выкорчевывать, что-то распиливать, что-то на перегной пускать. Вот такой вот забор никакущий. Это вот зверобойчик у нас. Надо будет его собрать, засушить. Хотя у меня еще прошлогоднего полно. Опять зверобойчик. И вот такая вот шикарная сосна растет. Она тоже на моем участке, на краю. Так, а вот этот участок, как я понял, принадлежит сестре продавца. Вон там дом охотника. Он, говорит, приезжает и сразу убегает на охоту. Вот такой вот подъезд с трассы к моему дому. Вот дом, кстати. Потом сделаю обзор, если вы захотите его посмотреть. Он, в принципе, летний, не утепленный, там надо и окна одинарные менять на двойные, и стены утеплять, и печку ставить. То есть до зимы у меня работы полно. Так, вот этот забор я сегодня чуть-чуть подремонтировал. И вот этот пролет валялся на земле, я его поднял, прибил, но это так, временно. Вот такие вот въездные деревенские ворота. Тоже все временно, конечно. Так, вот тут продаван посадил, как он рассказывал, елочки. Ага. Ага, вот здесь вот нет, вот я вижу. Одна елочка растет.
Да, елочка растет. Молодец, посадил. Надо полить, кстати. Так, вот елочка. Тут елочка, тут елочка. Вот еще елочка. Еще елочка. Еще елочка. Ну, молодец, елочку посадил. Надо их поливать, кстати. Так, вот такой вот заросший участок. Вот с таким вот домом. Здесь 28,5 соток, я говорил, нет. Вот она, вот такая шикарная сосна. Растет, просто украшение участка. Так, вот еще елочка. Так, на чем мы остановились? Да. Вот, кстати, тоже елочка. А, он в 2 ряда посадил. Отлично. Это что надо поливать, ребята. Так, вот еще елочка. Вот такой вот заросший участок. Это вон дом охотника. Это вот трасса, которая в соседнюю деревню ведет. Соседние деревни. Так, с водой тут, ребята, проблема. Вон у него там колодец есть, сейчас я покажу. Колодец у него там есть. Так, но я скажу, что мы. Так, видите? Это вот уже Уральские предгорья. Кстати, вон там где-то находится деревня Привалье. Это вот уже начинается у нас Южный Урал. Виды, конечно, шикарные на горы. Это огромный плюс. То, что есть из окна вид на горы. Из окна, из участка. Вон там газопровод тянут. Возможно, на будущий год будет. Продавец говорит, заявку оставлял на подключение к газу, но у меня пока на это денег нет, пока надо печку ставить. Так, что еще тут? Да, с водой я не договорил. Тут везде такие вот бревна валяются, видимо, остатки старого дома. Да, вон он колодец. Что с колодцем? Колодец не глубокий. Бывший хозяин говорил 6 метров. И вода там техническая, не питьевая. Вот. Вон ее видно, но она, говорит, плохая. Для полива пойдет. Летом, зимой можно качать. Вот тут я уже умывальник замастерил. Надо тут туалет замастерить, это вот дом. Обзор сделаю, если надо будет позже, если вам будет интересно. То есть вот это видео про участок, если наберет больше хотя бы 1000 просмотров, тогда я запилю видео про дом. Так, вот эта яблоня уже гиблая, ее надо спиливать. Это мне знакомое по прежнему саду. Вон там тоже гиблое, тоже спиливать надо. Ну пусть пока растет. Так. Вот у нас электрический столб. Это вот мой счетчик. Надо будет на себя перерегистрировать. Бревна вот такие везде валяются. Это вот домик охотника. Ну ладно, я вроде все показал вам. Напишите в комментариях, как вам понравился мой участочек. Это вот колодец. Вон там металлическое какое-то строение из металлошифера. Там, по-моему, какой-то тракторист живет.
или скотовод. Он тут недавно сено заготавливал. И на тракторе туда-сюда ездил. Так, вот такой вот шикарный участок. Почти в 30 соток. Хватит мне и на пасеку, и на огород. Это то, что надо. И меньше не надо, и больше, наверное, не стоит пока. Ладно, ребята, на этом видео я заканчиваю. Мне надо разгружать машину. Разгружать машину и заносить вещи в дом. Рассортировывать. Давайте, пока.